спасет мое искусство, а вас ничто и никогда. Я буду петь с утра до ночи, пока не выплачу всех слез. А ваши очи устали выстудит мороз. Мы скоро встретимся, поверьте, все повторится наяву. Я доживу до вашей смерти, а до своей не доживу. Пришла блондинка-девушка в военный лазарет. Спросила у привратника, где здесь Петров, как нет. Взбежал солдат по лестнице, оправивши шинель. Их благородие требует какая-то мамзель. Корнет уводит девушку в больничный коридор. Не видя глаз на грудь, ее уставился в упор. Краснея гладит девушка смешной его халат. Зловонья, гамы, шарканье несутся из палат. Прошел ли скверный кашель твой? Гуляешь или нет? Я, видишь, принесла тебе малиновый щербет. Мерси. Чуток покашляю. Недельки три еще. И больно щиплет девушку за нежное плечо. Невольно отодвинулась и, словно в первый раз, глядит довольно ласково в зрачки красивых глаз. Корнет свистит и сердится, и скучно, и смешно. По коридору шляются, и не совсем темно. Сказал блондинке девушке, что ужинать пора, и проводил смущенную в молчании со двора. В палате венерической бушует зычный смех. Корнет с щербетом носится и отделяет всех. Друзья по койкам хлопают корнета по плечу, смеясь грозят, что завтра же расскажут все врачу. Растут предположения, растет басистый вой, и гордо в подтверждение кивнул он головой. Идет блондинка-девушка вдоль лазаретных ив. Из глаз струится преданность, вера и порыв. Несет блондинка-девушка в свой дом свой первый сон. В груди зарю желание. В ушах победный звон. Прошу, достаньте мне звезду, она сейчас на дно упала, и я для вас начну сначала, и дважды в реку я войду, и дважды жизнь меня обманет, и дважды выстрелю в висок. Вечный двигатель устанет крутить большое колесо. В часах просыплется песок, и сон глубок, и крест высок, и чист невинный голосок, каким отныне говорю. Хотите, снова повторю? Вода темна, холодна, достаньте мне звезду со дна. Вода темна и холодна, достаньте мне звезду со дна. Тифлисская песня. Как лезгинская шашка твой стан, а рот рубин раскаленный. Если б был я турецкий султан, я бы взял тебя в жены. Под чинарой на пестром ковре мы играли бы в прятки. Я, склонившись к лиловой чадре, целовал твои пятки. Жемчуг вплел бы тебе я средь кос, пусть завидуют люди. Свое сердце тебе б я поднес на эмалевом блюде. Ты потупила взор, ты молчишь, ты скребешь штукатурку. А зачем ты тихонько, как мышь,
ночью бегаешь к турку? Он проклятый мединский шакал, он шайтан, он невежа. Третий день я точу свой кинжал, на четвертый зарежу. И скрошу его в мелкий шашлык, кабардинцу дам шпоры, и на брови надвину башлык, и умчу тебя в горы. Люблю итальянцев, они, как грузины, горячая кровь и сухое вино. Люблю итальянские апельсины и не итальянские, все равно. Люблю макароны с названием спагетти и южное солнце и солнечный юг. Мне снятся мои итальянские дети и муж итальянец, и море вокруг. Мне снится Венеция и гондолы, и яхта моя на приколе стоит, и дети идут в итальянские школы, и муж итальянец, как море, шумит, и дети идут в итальянские школы, и синее море шумит. Царь Соломон сидел под кипарисом, ел индюшку с рисом. У ног его, как воплощенный миф, лежала Суламифь. И высунувший розовенький кончик единственного в мире язычка, как кошечка при виде молочка, шептала: «Соломон, Соломончик!» «Ну что?» — промолвил царь, обгладывая лапу. — Опять раскрыть мой ларь, достать шелков на тряпки, колье из янтаря, запястье из топазов. Скорей проси царя, проси цыпленок сразу. Суламиф царя перебивает: «О, мой царь, года пройдут, как сон, но тебя никто не забывает. Ты мудрец, великий Соломон. Ну, а я, шалунья Суламита, с лучезарной, смуглой красотой, этим миром буду позабыта, как котенок в хижине пустой. О, мой царь, прошу тебя, сердечно, прикажи, чтоб медник твой, Хирам, вылил статую мою из меди вечной, красоте моей нетленный храм». «Хорошо, — говорит Соломон, — отчего же?» Ревнивые мысли поют на мотив: у Хирама уж слишком смазливая рожа, попозировать хочет моя Суламифь. Но недаром ведь я мудрецом прозываюсь, и Хирама из Тира мне звать не резон. Хорошо, Суламифь, хорошо, постараюсь. Подарит тебе статую царь Соломон. Царь тихонько от шалуньи шлет к Хираму в Тир гонца. И в седьмое новолунье у парадного крыльца Соломонова дворца появился караван из 17 верблюдов, и на них литое блюдо, отвратительнее верблюда, медный в 7 локтей болван. Стража, чер и служки храма напирают на Хирама. Идол чей, кому, зачем, но Хирам бесстрастно нем. Вот выходит Соломон. Это что еще за гриф с безобразно длинным носом? Не смущаясь сим вопросом, медник молвит: «Суламифь!» «Ах!» — сорвалась с нежных уст, и живая Суламита на плиту из малахита опускается без чувств. Царь, злясь, уже мечом замахнулся на Хирама, но Хирам повел плечом: «Соломон, побойся срама! Не спьяна и не во сне лил я медь, о царь сердитый! Вот пергамент твой ко мне с описанием Суламиты. Нос ее — башня Ливана, щеки — две половинки граната,
род земля Ханаана и брови, как два корабельных каната. Сосцы ее юные серны, а груди две виноградные кисти. Глаза золотые цистерны, а ресницы, как вечно зеленые листья. Чрево – ворох пшеницы, обрамленный гирляндой лилий. Бедра – две кобылицы, кобылицы в кремовом мыле. Кудри – как козы стадами. Зубы – как бритые овцы с приплодом. Шея – столб со щитами, и пупок – арбуз, помазанный медом. В свите хохот заглушенный, улыбается Хирам. Соломон совсем смущенный говорит: пошел к чертям. Все, что следует по счету, ты получишь за работу. Ты лудильщик, а не медник, ты сапожник, стыд и срам. С бородою по колено из толпы пророк Авраам выступает вдохновенно. Ты виновен, не Хирам. Но не стоит волноваться, каждый может увлекаться. Ты писал и раскакался, как косуля по горам. Песнь песни – это чудо, и бессилен тут Хирам. Что он сделал? Вылил блюдо в дни, когда ты строил храм. Но клянусь, в 20 веке по рождению Мессии молодые человеки возродят твой стиль. Прости. Суламиф открывает глаза. Соломон наклонился над нею. Не волнуйся, моя бирюза, я послал уж гонца к Аманею. Он хоть стар, но прилежен, как вол, говорят, замечательный медник. А Хирам твой бездарный осел, и к тому же еще привередник. Будет статуя тут, не проси, через 2 или 3 новолуния. И в ответ прошептала: мерси. Суламиф, молодая шалунья. Прощаю, но меня не держи, у меня отрастает крыло. Пластик. Из палатки вышла Дева, Василькова нежный тон. Подошла к воде, как кошка, омочила томно ноги, медлительным движением тогу сбросила на гравий. Я не видел в мире жеста грациозней и лукавей. Описать ее фигуру надо б красок 40 ведер. Даже чайки изумились в форме рук ее и бедер. Человек уже, казалось, будто пьяный фав, но краткой водит медленно по сердцу теплой бархатной перчаткой. Наблюдая в отдаленье сквозь кусты за этим дивом, я затягивался трубкой в размышлении ленивом. Пляж безлюден, как Сахара. Для кого ж сие творение принимает в море позы высочайшего давления? И ответило мне солнце: ты, дурак, в яру безвестном мальва цвет свой скрывает бескорыстие чудесном. В этой щедрости извечный смысл божественного свитка. Так и девушки, мой милый, грациозны от избытка. Я молчал и ухмылялся. Так и есть. Из-за палатки вышел хлыщ в трико гранатном, вскинул острые лопатки, и ему навстречу дева приняла такую позу, что из трубки, поперхнувшись, я глотнул двойную дозу. Ошибка. Это было в Булонском лесу, в марте. Воробьи щебетали в азарте, дрозд пронесся с пушинкой в носу. Над головой шелестели пухло-густыми сережками тополя, и ветер пел над дорожками, и первой травой зеленела земля. Я сидел на скамейке, один. Вдали на аллейке лиловый стоял лимузин. Сквозь стволы
облаков ожерелье. Вдруг на дорожке показалась сиамской кошкой Офелия. Ноги — два хрупких бокала. Глаза — два роковых василька. Губы — ветка коралла. Змеисто качались бока. С плеча развратным рыжим каскадом свисала лисица. Поравнялась. Окинула. Окинула взглядом стоящий за деревом мой лимузин, раскрыла свой кринолин, садится. Сначала сиамская кошка, как удав, потерлась о мой равнодушный рукав. Сначала сиамская кошка, как удав, потерлась о мой равнодушный рукав и поурчала немножко. А потом и Офелия, ко мне повернувшись слегка, показала конец язычка, приворотное зелье. Глаза ее видели зорко, стоящий за деревом мой лимузин. Я седой господин, поросячий король из Нью-Йорка. Ах, как стреляли два василька в меня, в лимузин, в облака, как кончик туфли волновался. Но я не сдавался. Чтоб в даме с рыжей лисой рассеять обман, полез я в карман и вынул хлеб с колбасой в эмигрантской газете. Милые дети, что с ней вдруг стало? А вдали к лимузину устало подошел англичанин с женой. Сели и укатили домой. Офелия встала, даже у кошки сиамской, по логике дамской, засверкал раздражением дымно-сиреневый глаз. Ушли, не оглянулись даже назад. Вот и весь мой рассказ. Но разве я виноват? Заплати за газ, за квартиру мою однокомнатную, за собаку мою ненакормленную, за любовь мою откровенную, за инъекцию внутривенную и за дачу мою пятистенную, и за жизнь, за мою, за бесценную. Осенний роман. Кто любит врачку, кто любит маркизу, у каждого свой дурман. А я люблю Кухаркину Лизу, у нас осенний роман. Пусть Лиза в квартале слывет недотрогой, смешна любовь на показ, но все же тайком от матери строгой она прибегает. Снимаю свою мандолину со стенки, кручу за лихватский ус. Я отдал ей все, портрет короленки и нитку зеленых бус. Тихонько-тихонько, прижавшись друг к другу, грызем соленый миндаль. Нам ветер играет ноябрьскую фугу, нас греет русская шаль. Каминный кактус к нам тянет колючки, и чайник ворчит, как шмель. У Лизы чудесные теплые ручки, и в каждом глазу газель. И вот уже нет 20 века, и прошлого нам не жаль. Мы два Робинзона, мы два человека, грызущие тихо миндаль. И Лизин кот, прокравшись за ней, обходит и нюхает пол,
а после, кокетливо выгнувши шею, садится перед нами на стол. Но тут в коридоре скрипят половицы, раскрылись створки дверей, и Лиза уходит, потупив ресницы, за матерью строгой своей. На дальнем столе перевернуты книги, платочек лежит на полу, по шляпе разбросаны липкие фиги, и стула прокинут рукой. Для ясности после ее ухода я все же должен сказать, что Лизе 3,5 года. Зачем правду скрывать? Милый мальчик, булочки, внучек мой родной, по зеленой улочке ты идешь со мной. Может, встретим котика, может, соловья, нам с тобой 2 годика, мы с тобой друзья. Впрочем, мне не то, что 2, а скорее 42. Побелела голова, и душа едва жива. Ничего, что я стара, ведь у нас идет игра. Застукал наследницу-дочку с голодранцем, студентом Эпштейна. Они целовались в саду у старых качелей. Арон, выгоняя Эпштейна, помял ему страшно сорочку. Дочку запер в кладовке и долго сопел над бассейном, где плавают красные рыбки. Несчастный капсан. Что было? Эпштейна чуть-чуть не съели собаки. Мадам иссмакала от горя 4 платка, а бурный фарфорник разбил фамильный поднос. Наутро очнулся, разгладил бобровые баки, сел с женой на диван, втиснул руки в бока и позвал от слез опухшую дочку. Пилили, пилили, пилили. Но дочка стояла как идол, смотрела в окно и твердила, как злой попугай. «Хочу за Эпштейна!» «Молчать!» «Хочу за Эпштейна!» Фарфорник подумал, ни слова на решение не выдал, прислугу куда-то послал, а сам, как бугай, уставился тяжко в ковер. Дочку заперли в спальне. «Эпштейн!» – голодранец откликнулся быстро на зов. Пришел негодяй, закурил и расселся, как дома. Мадам огорченно сморкается в 5-й платок. Ох, сколько она наплела удручающих слов. Босяк, лопацон, голодранец, свиная трахома, провокатор невиннейшей девушки, чистый как маг. «Ша!» – начал фарфорник. «Скажите, могли бы ли вы купить моей дочке хоть зонтик на ваши несчастные средства? Калошу одну могли бы ли вы ей купить?» В глазах у Эпштейна зажгли зловещие львы. «Купить бы купил, да никто не оставил наследство». Со стенки папаша фарфорника строго косится. «Ага, молодой человек, но я не нуждаюсь, пусть так. Кончайте ваш курс, положите диплом на столе и венчайтесь. Я тоже имею в груди не лягушку, а сердце. Пускай хоть за утку выходит, лишь был бы счастливым ваш брат. Но раньше диплома пусть гром вас убьет, не встречайтесь, иначе вам сломаю все руки и ноги». «Да-да», — сказала мадам, — «в дворянской бане во вторник уже намекали довольно прозрачно про вас и про Розу. Их счастье, что я из-за пары не видела, кто». Эпштейн поклялся, что будет жить как затворник, учел про себя фарфорника злую угрозу и вышел взволнованным ухом, ловя на тайну из спальни. Вечером
Вечером сторож бил в колотушку, что есть силы, как шакал Эпштейн бродил под окошком розы милой. Лампа погасла, всхлипнула окошко. В раме белое нежное пятно. Полез Эпштейн, любовь не картошка, гоните в дверь, ворвется в окно. Заперли, заперли крепко двери, задвинули шкафом, чтоб было верней. Эпштейн наклонился к фарфорне, как щели, и мучит губы больнее, больнее. Ждать ли 3 года диплома? Роза цветет, Эпштейн не дурак. Соперник Поплавский имеет 3 дома и тоже питает надежды на брак. За стенкой фарфорник, уткнувшись в подушку, храпит баритон. Жена из кантона. Раскатисто сторож бубнит в колотушку. И ночь неслышно обходит дом. Сирень расцветает под окнами, сиреневый запах вокруг. Весною становятся добрыми глаза наших старых подруг. Они нам прощают страдания, что мы им зимой принесли, и вновь назначают свидания на всех перекрестках земли. А мы, бестолковые мальчики, седые, усталые львы, доставим футбольные мячики из пыльных подвалов Москвы. И снова игра до победного, и снова коленки в крови, и хочется слова ответного о той безответной любви. Любовь безответная, вечная, весенней сиренью цветет, и девушка наша беспечная все той же походкой идет. Зеленкою раны залечены, и нам далеко